Чем отличается печь-камин от полноценного камина, друзья? Печь-камин – это законченное изделие. Оно нагревает помещение за счет лучевого и конвекционного типа отопления. Для печи камина не требуется никакой отдельный фундамент. Она всегда приходит вот примерно в таком вот виде, и ничего, никаких элементов дорабатывать не нужно. Камин же – это совокупность многих элементов, как то термокороб, как дополнительная облицовка и каминная топка. Плюс какой-то доп. Комплект, из которого все это дело собирается. Фантазия будет ограничиваться только вашим бюджетом и дизайном вашего проекта. Можно поставить как топку, например, 600 шириной, так и 2 метра. Камин направлен больше на интерьерную часть вопроса, а печь-камин больше направлена на отопление. Ну а у нас про печи и камины заходите и подписывайтесь.